Ты ценник, и на меня у тебя ценник. И все слова твои, сынка, бьют, бьют, и никакой фаламеник не передаст весь этот цирк. Я всего тебя на атомы, молекулы раскидала бы во все части планеты. Только, знаешь, вот мне так трудно будет на начало начинать день без твоих приветов. Ну, очень круто, когда вот есть какая-то близость со своим слушателем, вот такая вот. Телевизор говорил что-то про антициклон. Это значит, что на моей кухне поселились ливни, и тот синий свитер полностью вобрал в себя твой одеколон, которым я так привык дышать субботним вечером зимним. Теперь между этажами хрущевки курим не мы, другие. Яркая окраска плащевки больше не встречалась на нашей периферии. И знаешь, я готова без адреса и телефона проходить через все точки и запятые, чтобы снова стены моего дома согревали твои слова непостые. А пока мое 21 весеннее утро похоже на приходы марихуаны. И знаешь, это сильнее, чем тантра и камасутра, когда на улице в моей кровати спят твои сарафаны. Этой ночью я потрачу на тебя все четыре. Гелевая, черная, чернилами плачет в моем детском нарисованном мире. И знаешь, может, сегодня я останусь без завтрака и без обеда, что, скорее всего, вероятно. Я на последние деньги куплю две вещи — краски и мольберт. Мне скажут, что это пьяная продавщица невнятно. И знаешь, неважно, сколько компаний потеряют свои акции, сколько автомобилей сегодня станут убийцами, буду я и мои абстракции. Будешь ты со своими ресницами. Я нарисую тебя такое, чтобы влюбились все шахиды и все принцы. А пока я неловко ломаю пальцы о клавиши, нелепо подбираю слова в сообщения, предатели, судьи, товарищи, мне снова не сказали про твои возвращения. Спасибо.